Что, пройдем дальше? Идем. Ребята. Главное, чтобы сейчас ты не пошел сейчас сюда. Что там есть что-то? Да. Пару месяцев прошел. Капец, тут странно. Че труп найдем? Кстати, вот это Алло. мусор. Это интересно. Баг какой-то. Чего? Че за... Красиво. Пипец, тут смотри, что там. Капец. Украина какая-то. Мне кажется, вот это вот раньше не было как будто. Вот как будто да. Что это написано? Шанхай. А, Шанхай Сила. Манда. Вот Микки Маус вообще стрёмный. Ребят, я вам сейчас эту фотографию прикреплю, где... Что-то СССР. Там еще какой-то проход, только он завален. Ну, тут ничего интересного, тут все. Кирпичи. Бутылки кто-то собирал. Яма. Бутылка. Кега. Бутылки. Кега. О, стой. Чё? Чё тебе Вот еще какая-то... А, там нет ничего. Что-то завалено там. Я за... что-то... Вот. Выключился вообще. Там напомню заброшки. Томасо. Томаса. Смотри, там какая-то дырка. Дырка. Чиксаго. Чикаго. Форт. Фортнайт. Да, я, наверное, не полезем, да? Да, ты чё? Пошли. Не вылезем еще. Лабуни. А, так это проход. Это проход в следующий подвал, походу. Следующий. Стой. О, фига себе. Я только что сейчас только зажил. Читай. Что там? Иди. Сколько стекла? Что там? Камера? Да, камеру направь. Что-то не видно. Там все темное. А давай на эту дырку посмотрим. Вон, стой. Стекло всякое. Бак разбит. Блин, Там что-то видно. какой-то бегемот. Еще всяких мод. Да. Банки красные. Тихо. Там какая-то надпись новая. Что-то есть. Склад какой-то был. Предусматривайся это. Ребят, короче, мы вот пролезли вот через эту дырку, и мы только что там были. Было сложно снимать. Ниточка. Плюс. О, шарик. мячик. Давай возьмем. Будет хорошо. Видишь, На качеле, да. Проход. что? А его не было. Хотя, подожди. Я просто вообще... Или мы там... Тут было все затоплено, все сырое, такой грязь. Если у меня фонарь хуже, кстати, ты иди первый. А что за Ну, комната? выносишь. Стой, а вон там еще какой-то проход, и вот он тоже завален. Погоди, а там нету больше комнат? Погоди, что за херня? Чё? Я вообще хз. Как будто не плачется тут. Капец. О, советские игрушки. Советский. Так странно. Грабли, лейс. Лейс, зеленый лук. Какой сбор? Блять.
Стрекону стрёмно выглядит швабра. Да я только сейчас дошел. В Илюхином подвале кресты стоят. Куё! Я помню. Это вообще крепота такая. Что, пройдем дальше? Эйден, Что, пройдем дальше? Эйден. Ребята, Короче, мы ушли из подвала, потому что мы услышали какой-то звук, но мы его на монтаже прибавим, потому что его вряд ли было видно. Слышно, ну вот, мы ушли, потому что был какой-то жесткий звук. Мы туда спустимся в следующем ролике только.